Попри те, що мітингувальники вийшли під прапорами так званої Донецької республіки, думки з цього приводу різнилися. Ми хочемо, щоб ми були свободними, але ми хочемо жити в своїй Україні. Ми любимо свою Україну. І для нас немає різниці, Запад, Восток. Ми за єдину Україну, тільки з хорошим правительством. проблема всех митингов – это отсутствие рабочих мест и нормальные заработные платы на местах. А бы их почули и нарешті повернулися до мешканців сходу обличьем. Саме таку мету данной акции озвучив один из активистов Дружківки. Что там только герои, а здесь один ярлык для жителей да, Юго-Востока. Мы фашисты, мы сепаратисты. И какого слова для нас не придумали только. И никто даже нас не хотел услышать. Вы же видите, что творится. Каналы, в том числе и ваши, все это замолчали, понимаете. Газеты все. Все делали вид, что ровно и гладко, пока народ не стал. Вот это народ, понимаете, мнение. Нас должны услышать. Такое впечатление, что в Киеве сидят люди, которым платят москвичи. Почему? То, что сделали киевляне, ни за какие деньги не сделают. За три года нельзя было разложить милицию так, как они разложили за три месяца. И додает, що это вымушенные дії, Какие вид поведную реакцию на киевские пути. Мое мнение спросили. Я хотел бы жить федеративно в федеративной Украине. Нормально. Если бы народы дали право голосовать, где у нас бы были? Право на самоопределение по языкам, по культуре, по традициям, по всему. Право на экономическое самоопределение. Первое. Почему нас тянут в эту Европу, где все просто? Это же не шутки. Это оглядываться не надо. Он стоит предпринимателей, стоит. И посмотрите, завтра они сдохнут с голода. Заводы закроются. Завершився мітинг кудою людей до виконкому, де активісти підняли російський триколор. Референдум врятує. Депутатський корпус міста ухвалив звернення до обласної ради. Розгляд цього питання видався емоційним та напруженим. Міський голова дружківки Валерій Гнатенко відзначив загострення соціально-політичної та економічної ситуації у місті. Це відбувається на тлі політики, яку проводить центральна влада, наголосив Валерій Сергійович. «Нова власть допускає ошибки старої власті. с народом никто не советуется. И отсюда я так понимаю, что все, что происходит вокруг нас. До февраля месяца старая власть не провела референдум по поводу Европейского Союза, либо таможенного союза. Нас водили всех за нас, получили мы там. Новая власть пришла в феврале месяце, получается то же самое, нас непонятно куда ведут, Tamожні, союз, то, не знає... Сьогодні люди не впевнені у завтрашньому дні занепокоєні збереженням робочих місць заробітної платні. Це і спонукало місцевих депутатів звернутися до обласної ради. События останні дні на востоке України ставлять під угрозу гражданский мир і спокій в регіоні. Стабільність на Донбасі і в місті, к сожалению, оказалась під угрозой із за поспішних рішень політиків, которые не учитывали мнения каждого отдельно взятого регіону України. Вопроси внічні політики, внутрішньої політики, я закових стабілізувати ситуацію, переконані автори резолюції, має проведення референдуму про статус Донецької області, надання офіційного статусу російській мові, розширення повноважень регіонів. Представники громадськості емоційно наполягали на тому, аби референдум було проведено якнайшвидше. Взяли тому наче населення. Кто расстреливает, мы не знаем. подъезжает Нексия, открывает огонь по окнам, стоят с окон открывает а огонь, стоят дети на остановках, стоят женщины, ра, имеются ранены. То есть это вот как бы кроме баррикад. Мы да, на баррикадах, и, и на остановках, то есть в город открывается это известные люди. То есть мы были милиция, сказала, будет помогать, но ни одной машины ГАИ не было по городу. Мы всю ночь ездили, поставили блокпосты, и нас 5 машин, 20 человек ездило всю ночь. Дальше, я считаю, что, чтобы не было конфронтации в нашем юго-восточном регионе, я считаю, надо еще поставить сюда вопрос отменения таких партий, как «Свобода», «Бьют» и «Удар». Потому что они раздор несут, понимаете? Из-за них вся идет вражда на юго восточке это националистические партии, которые пришли незаконным путем. Их надо поставить вопрос, чтобы запретить... Вопрос чтобы... да? Да, вести их вопрос О том, чтобы их запретить, по крайней мере, те, кто Хорошего ничего не несут. Ничего не несут хорошего. И вы сказали, что примете амнистию. А какая же будет амнистия? Ну, первое, что надо сделать, это господин Турчинов, если его так можно назвать, господин Расыняков, и Аваков. Мы, наверное, должны вывести сначала войска, незаконно стоящие здесь. Сейчас стоят танки под Октябрьским. Мы проехали с ребятами, посмотрели. Стоят танки. Днепропетровская штурмовая дивизия. Стоят десантники, танковые войска стоят. Сейчас перебраться на второй танк. Вот шесть человек, но к вечеру их будет больше. Куда вы приехали в 7 утра? Куда вы будете идти? На Дружковку штурмовать? Мы же тоже сепаратистов видели, что 24 канала показывали. Что будете штурмовать? Славянск, Донецк, Константиновку. Мы еще не знаем. Мы не хотим войны. Ну, надо требовать того, чтобы они выдвигались. Народ должен сам определиться, куда идти. То есть три вопроса референдума. Россия, область, э э э федерализация. Все. Три вопроса. Народ принял, я сел, вы сели, Кто захотел, выехал в Россию. Это даже нормальный путь, это цивилизованный путь. То есть не хочу жить в Единой Украине, я выехал в Россию. Проголосовал народ Дружковский за Единую Россию. Кто не нравится, там, ребята, едьте в Западную Украину, живите там. По-другому будет война. Правильно сказал, Юра будет гражданская война. И она уже мы стоим она от шага. Она, она, уже, она идет. уже идет. Она уже идет, она уже в Славянске и в Донецке идет. И вы заметите, вот смотрите, в Донецке и в Славянске, значит, в Славянске 500 человек штурмовали, говорят, там зелено-человеческие, да, есть там отряды ГРУ, груп, спецназруи российские, это не скрывается никто. Но 60 человек Дружковских. 60 человек Дружковских в Славянске вода около 20 человек Дружковских. То есть как бы... Это люди нашего города. Вы говорите, что мы не знаем за кого город. А но это вот правда, я... что одного, извините, один погиб Ну вот говорят, да. Говорят, что из казаков один дружковский, вчера в Славянске погиб. Такая информация. Мы вчера были в Теразов. Славянске, по крайней мере. Мы лично боевых действий не видели, но за нами мы объезжаем, за нами гонятся машины, догоняют, останавливают, куда вы едете. Мы возьмем валенки, мы возьмем одежду, медикаменты везем. Мы привезли женщин туда, чтобы не было стрельбы, потому что... Ну, Привезли женщин и даже в женщин открывали огонь, Дальше. пытались открывать огонь. Дальше. Рано или поздно люди возьмут оружие в руки. Сейчас его сотни на руках, будут тысячи. И тогда ситуация будет неуправляемая. Мы действительно на пороге гражданской войны. И еще выше поднимись. Голову его огли. Сними, пожалуйста. Волосы есть, нету. Всегда такое было? воевал? Нет, конечно, никогда не воевал. Не навоевал, не, не еще? Навоевал, никогда в Да?